Samsung A51 не включается и не заряжается. Проходила жизнь, здравствуй. Старый добрый Samsung одношлейфовый. Ничего не говори. Вижу твою проблему насквозь, через заднюю крышку. Если внешних повреждений нет, то на 90% надо восстанавливать разъем. Чем мы займемся сразу для экономии времени. Восстановленный коннектор должен звонко щелкать. Щелк. Ну вот и славненько. Скоро будем диагностировать Samsung по фотографии. А пока ставим лайки и подписываемся.